Данут, Happy Legs, беговая дорожка так поддерживают в форме собак. В новом фитнес-клубе для животных вечерние занятия. Такого зала не то что в Саратове, в России единицы. У меня питомник американский хакит. Это достаточно крупные собаки, двигающиеся. И так как у нас не юг, и большая часть времени у нас слякоть, грязь, холод, гололедица, собакам просто негде было работать. И поэтому, можно сказать, войдя в шкуру вот таких же владельцев, как я решила открыть такой клуб. Здесь все как в обычном фитнес-клубе, с той разницей, что тренажеры специальные для животных. Тренер или хендлер у каждого четвероногого индивидуальный. Групповых занятий, как правило, нет. И самое главное отличие – занимаются тут подопечные чаще всего за еду. Сосиска или любимое лакомство как мотивация. Как вид дрессировки, метод – это вкусопоощрительный. Есть такой метод дрессировки. То есть мы используем в своей работе именно этот метод. Собака должна быть, естественно, голодная. Да, она вся пряменькая, как бочоночек. Животных с лишним весом в ветеринарный госпиталь сейчас стали приводить часто. Неправильное питание – основная проблема того, что домашние питомцы поправляются. Как следствие, проблемы с сердцем, почками, печенью. С этой проблемой сталкивается, наверное, в данный момент уже 60-70% животных, приходящих на прием. Это распространенная патология. Часто она зависит от неправильного кормления, несбалансированного кормления рациона. Мы, как владельцы, естественно, любим, не можем устоять перед добродушными и жалостливыми взглядами. Естественно, мы балуем наших питомцев. Этим лабрадорам повезло, в спортзал их водить не нужно. Чтобы держать собак в форме, Елена Неводина занимается тренировками во дворе частного дома каждый день. У меня есть велосипед, я иногда выезжаю, то есть у меня собаки приучены, могут бежать рядом. Но сейчас погода мне не способствует, поэтому мы занимаемся в основном во дворе. Зимой у нас здесь лес недалеко. То есть мы можем ходить по снегу. Это тоже, сама прогулка по глубокому снегу, это тоже является нагрузкой. Чаще всего в фитнес-клубе водят собак участников всевозможных выставок. Правильно стоять или двигаться – такие навыки им нужнее, чем простым дворнягам. Но в спортзале ждут и таких питомцев. Лишний вес – проблема не только чемпионов. К тому же вместе с четвероногими спортом приходится заниматься и их владельцам. Динара Дусалиева, Олег Буланов. Новости. Телеобъектив.